что нужно, чтобы покрасить тачку? Значит так, у нас была упаковка салфеток для обезжиривания, одна липкая салфетка, 20 кругов 4 сортов, литр 646 растворителя, 2, а может быть даже и 3 литра R12, укрывочная пленка, малярный скотч, рулона 3, наверное. Не то чтобы все это было необходимо для покраски, но когда ты вступил в серьезную закупку, есть только один путь. Также в нашем арсенале имелось 3 банки краски, 4 банки лака, грунт для протиров прямиком в баллоне, минимальное снаряжение и целая галактика фильтров в бачок пистолета. Так, для души.